Похоже, перебой сделали мне пси-дауны. В общем, если дальше перебои будут идти, то это пси-дауны специально гадят. Им мало, им все мало. Им мало то, что они не давали мне вчера уснуть. Час. Этим выродкам мало 3 разрядов во время тренировки. Им мало того, что они разбудили меня разрядом сердца и потом не давали заснуть около часа. Если сейчас будут сыпаться перебои, это пси-дауны. Они вообще оборзели. Эти уродцы вчера меня часа 4, наверное. Четыре часа накручивали мне искусственный негатив. Хотели довести меня. Посылали меня всем стадом и продолжают посылать. Вообще оборзели. А помнишь, говорит, ты прыгал? И те тоже перебой могли сделать. Ублюдки. Конченые уроды и неадекватные. Это же надо, блядь. Повезло.
на пульс опять начали разгонять. Давят, и тоны сердца растягивают. И аномалии сыпали вчера. И двух каких-то уродов великоумных подключили. Они меня доставали, негатив искусственно накрутили. Меня аж раздирать начало изнутри. Вот опять начали давить на область грудной клетки, на область сердца. Вообще оборзели. Вообще оборзели. Вообще оборзели. Такого, конечно, у меня не было. Бред собирают. Сидят, ничего не делают, бред собирают, деньги получают. А, да. Создают мне невыносимую жизнь, в гроб меня загоняют. Прям задача у них вчера была до слез меня довести, не получилось. В отметку они мне не давали уснуть. Час или полтора. Пробудили сегодня разрядом сердца, перебоем. И после этого не давали уснуть около часа. Встал, опять разряд сердца. Ну как это назвать? Знаю, что сегодня выходной, вчера выходной был, что люди все дома, хотели, чтобы я распсиховался. Перебоем угрожают. Да. Это уродцы. Без записи жить невозможно стало. Без записи вчера 3 перебоя мне сделали. Под тренировку 3 перебоя сделали, я не стал об этом говорить. А то засыпали бы меня вчера перебоями. Сегодня буду все выкладывать. Ну, вчера, когда предупредительную запись перед сном записывал,
Я спать хотел вчера, и час я не мог уснуть, потому что они не давали. Когда предупредительную запись я записывал, они там сердце растягивали. Уже в наглую. Если раньше они делали это иногда, там, когда что-то делаешь, наклоняешься, теперь просто. Теперь сидишь в статичном положении, они берут, растягивают тону сердца. Вот сейчас они нормальные, тону сердца, а на той записи они растянутые. Но это на диктофоне хорошо слышно, на компьютере хуже. Уже проверял. Или в наушниках, может, надо слушать. И несмотря на то, что я хотел спать, они час мне не дали уснуть. Только начинал засыпать, ну как всегда, дергали сердце. Не знаю, были там перебои, не было. Ну это надо выложить. Ну или по крайней мере как-то что-то подумать. Вот такие они мне головники создают. Для того, чтобы с утра подумать, что мне сегодня сделать полезное, как мне день провести с пользой. Я сижу целыми днями, только разгребаю их говно и думаю, как бы мне потом лучше жилось. Да, это на область сердца. Давят это они у меня в сердце давят от происходящего. Это я сразу говорю. Я уже знаю, у меня разные боли были. И давили они мне именно в сердце, а не на сердце. А это именно давящая боль в области сердца. Разница между ними, что там, когда давит сердце, там боль давящего характера в сердце. Разные они мне делали. Это тоже искусственно было создано. А тут давят как бы на грудную клетку, на область сердца. И происходит аномалия ритма. Ну, скорее всего, это только ощущение. Напряжение в области сердца. И ощущение такое, что сейчас какая-то гадость произойдет. И когда они давят на область сердца, горло, солнечного сплетения, потом происходят аномалии ритма, аномалии с тонами сердца. Ну это не способ такой, видимо, показать мне, как сигнал для меня. И таким образом держать меня в напряжении. Как они вчера сказали, разговаривая друг с другом: зачем это делаешь? А пусть что-то там
Короче, смысл такой, пусть всегда будет напряжение. Вот эта тема. Вот они, вот эта хрень. Надавили сейчас на горло, изменились тоны сердца. Вот мне в наушниках сейчас отлично все это слышно было. И тоны сердца сразу из нормальных и ясных стали смазанными. Да они неадекватны просто. Неадекваты, которые просто забили на всех. На все. Стал разряд сердца. Пробудили разряд сердца. Ну это прямо уже система. Ну, это, конечно, сейчас будет выложено. Опять давят на область горла. Так я еще вот что хотел сказать. Что, скорее всего, эти ощущения, это просто ощущения. А тоны сердца, они могут и так менять без всяких ощущений. Возможно, они их сейчас и изменили, чтобы люди подумали, что у него само по себе все меняется. Но я точно не скажу, что ничего там само по себе не меняется. У меня есть до этого записи сделанные. Там все нормально. Всех этих моментов не было, ни давлений. И с сердцем все нормально было. Вот так, время уже 10. Лег спать около 2. Заснул около 3. Проспал 5 часов. Хотя в кровати провел очень много часов.